Я хочу начать, может быть, серию проповедей, может быть, одна-две еще будет проповеди, не знаю, учения. И я хочу просто назвать, я уже назвал это все, я назвал эту проповедь «Плотское христианство». Плотское христианство. И я, конечно же, не хочу акцентировать на негатив. Нет, моя цель не говорить о негативе. Но мы все хотим видеть проявление Царства Божьего, не так ли? Хотите ли вы видеть проявление Царства Божьего уже в своей жизни? Хотите? Мы хотим. И это Царство реально. Но я вижу, что есть условия, через которые Царство приходит, или есть условия, которые удерживают это Царство, чтобы оно проявлялось в нашей жизни. Давайте откроем Галатам 5 главу. Смотрите. Галатам 5 главу. Я чувствую, что нужно говорить об этом много-много, повторяться больше и больше, потому что я вижу, что проблема, почему мы не видим то, о чем мы молимся, проблема не в Боге, проблема в нашем разуме. Проблема в нашей вере, друзья. Проблема в нашем разуме. Наша проблема заключена между двумя ушами в нашей голове. Я серьезно вам говорю. И я чувствую, нужно говорить, пока эта проблема, она не уйдет. Галатам 5 глава, я прочитаю с 19 по 21 стих. «Дела плоти известны, они суть прелюбодеяния». И поймите, это письмо написано не грешникам. Это письмо написано верующим. Это значит, что у верующих есть проблемы с плотью. Вы знаете, что у нас у всех есть плоть. Плоть – это не наше физическое тело. Это часть греховной природы, которая, по идее, должна быть умерщвлена в нашей жизни. И мы ответственны за это. Иисус разобрался с этим на кресте. Уже с плотью, вообще-то, юридически, уже разобрано. Вы понимаете? Но фактически, по факту, мы каждый день сталкиваемся с определенными вещами в нашем характере. Мы думаем, ух ты, ничего себе, это выскакивает. И это то, что Писание называет дела плоти. И это может быть у верующих. И я говорю сейчас не как позволение, что, друзья, мы можем иметь дела плоти. Я не говорю это как позволение. Друзья, имейте дела плоти. То есть я не говорю, что это нормально. Я говорю о том, что это есть. И взгляд Писания на этом, что дела плоти, они известны всем. Они суть прелюбодеяния, блуд, нечистота, непотребство, идолослужение, волшебство, вражда, ссоры, зависть, гнев, распри, разногласия, соблазны, ереси, ненависть, убийство, пьянство, бесчинство. И Павел говорит, что можно продолжать просто список этих дел. Но что он говорит? Что поступающие так Царства Божьего не наследуют. И есть одна часть трактовки, что люди, которые живут по плоти, они умрут. Об этом я буду говорить попозже. Но я сейчас хотел бы акцентировать на том, что то, что Бог приготовил, что Царство Божье, которое может проявиться в нашей жизни, не проявляется из-за того, что мы не поступаем на основании Писаний тем делам плоти, которые есть в нашей жизни. Мы позволяем им быть, и поэтому мы удерживаем сами то наследие, которое уже желает ворваться в нашу жизнь, наше исцеление, наша свобода, процветание, успех, благословение, радость, полнота жизни со Христом, предназначенная здесь на земле, удерживается не Богом, удерживаемся тем, что у нас есть дела плоти, и мы попускаем этим дела плоти.
И говорит, Царство Божье, то есть наследство Царства, наследие, то, в чем мы призваны в Иисусе Христе, мы не наследуем, это не приходит в нашу жизнь из-за дел плоти в нашей жизни. Вы понимаете? Поэтому что-то должно произойти с нашим разумом, мы должны быть честными и сказать, я не должен так поступать. Я не имею права так поступать, потому что я на самом деле, если я так поступаю, если я завидую, если я это критикую, если я вношу ссоры, разногласия, гневаюсь, я не говорю о явных грехах, но Писание и здесь перечисляет явные грехи, то все это является причиной, почему наследство, которым я должен наслаждаться через смерть Иисуса Христа на кресте, не действует, не приходит в мою жизнь. Вы понимаете? Это уже сегодня здесь. Большинство из нас, мы просто не живем, мы только слышим, мы проповедуем, мы исповедуем. Но если мы лично не посмотрим в свою жизнь и не начнем разбираться с делами плоти в нашей жизни, то Царство Божье, оно будет далеким для нас, и мы только будем говорить о нем, но не переживать его. Но воля Господа, чтобы мы реально наслаждались присутствием и силой Царства уже здесь, живя на земле. Аминь. Вы понимаете? Вот почему я назвал эту проповедь или сеть проповедей «Плотское христианство». Суть не указать, не ткнуть нам носом, но суть показать, что, друзья, мы сами являемся препятствием тому, что Бог хочет нам дать. У нас добрый Бог. Это не значит, Он говорит, не, ты плохой, Сергей, и я тебе не дам. Нет, Он хочет нам дать. Но есть условие, при котором Царство приходит в нашу жизнь. И первое условие, Иисус должен быть царем этого Царства. Потому что суть плотского христианства или суть плоти, это когда в центре стоишь ты, твое «я». Меня обидели, меня огорчили, меня обошли, на меня посмотрели не так, со мной не поздоровались. Ты в центре. И до тех пор, пока я в центре, до тех пор, пока твое «я» в центре, Царство недосягаемо. Кто-то может сказать аминь на это? Иисус должен стать не только нашим Спасителем, Иисус должен стать нашим Господом и Царем в каждой сфере нашей жизни. Мы должны поступать не так, как мы считаем это правильным, а так, как Он считает это правильным. И все проблемы у нас происходят из-за того, что мы делаем выбор, как мы считаем нужно поступить. Мы даже не задумываемся, а как бы Иисус поступил в этом вопросе. Что бы Иисус сказал, что бы Иисус сделал, что Его Слово говорит относительно той или другой ситуации. Мы забываем подумать об этом, потому что наше «я» бежит впереди. И это говорит о том, что пока еще Иисус не царь. А если Он не царь, тогда и Его царство не может проявляться во всей полноте, как оно призвано проявиться в нашей жизни. Вы понимаете суть моего послания? Это очень серьезное послание. На самом деле. И я хотел бы просто поговорить, это как вводная проповедь, введение, можно сказать. Плотское христианство. Друзья, я убежден, что у нас есть призвание от Бога показать этому миру Иисуса Христа. Мы научились рассказывать этому миру об Иисусе Христе, оперируя местами Писаний, теологическими знаниями, историческими фактами. Мы научились рассказывать этому миру об Иисусе. Но я верю, что у нас есть призвание показать этому миру Иисуса Христа. Есть разница большая. Но чтобы показать Христа, мы должны быть сами наполнены Христом. Истина такова.
Мы не можем дать людям то, чего мы не имеем сами. Это духовный закон. Помните, Петр, он сказал, что имею, то и даю. И больной был исцелен. И мы не призваны показывать себя. Мы призваны быть письмом Христовым, читаемым и узнаваемым всеми людьми. Друзья, я скажу вам, повторюсь, и буду повторяться много-много раз. Для множества грешников вы являетесь и будете являться единственной Библией, которую они смогут прочитать в своей жизни. Для большинства грешников мы с вами можем и будем являться единственной Библией, которую они смогут прочитать. Чувствуете ответственность? Но мы не одни в этом. Бог дал нам помощника. Аллилуйя. Аминь. Поэтому я верю, что мы призваны источать запах, аромат, благоухание Иисуса Христа своей жизнью. Я всегда люблю поднимать планки, потому что я вижу, что Иисус на самом деле, любя людей, Он не снисходил до того уровня жизни, на котором они жили. Наоборот, Он снисходил, показывал им планку и говорит, а теперь поднимайтесь на мой уровень. Вы понимаете? Иисус всегда ставил высокие планки и стандарты. Одно это изречение, когда Петр говорит, будьте святы, как я свят. То есть будьте святы, как Бог свят. Как вы думаете, это высокая планка? Это очень высокая, выше не бывает. Но если Бог говорит и показывает нам такое требование, Он не говорит о невозможном, Он говорит о том, что ты можешь, и я могу возрастать в своей святости. Аминь. Аллилуйя. Мы призваны производить реакцию в этом мире. Помните второе послание Коринфянам, 2 глава, 15-16 стих. Там написано, «Ибо мы Христово благоухание Богу, в спасаемых и в погибающих. Для одних запах смертоносный, на смерть, а для других запах живительный, на жизнь». И меня задело вопрос. И там вопрос в конце стоит. И кто способен к этому? Кто способен нести вкус царства? Кто способен нести благоухание этого царства? Потому что на самом деле, если я носитель Божьего царства, я обязательно должен производить реакцию в этом мире, как позитивную, так и негативную. Этот мир должен реагировать на тебя. Одни должны хотеть убить тебя, а другие хотеть следовать за тобой. Это то, что было с Иисусом Христом. Это ту реакцию, которую мы имеем призвание производить. И я скажу вам, этот вопрос, кто способен к этому? Нести Его царство, благоухание, вкус. Кто способен? Как вы думаете, кто способен? Правильно! Только не мы, а я. Да? Хорошо. Здесь можно якать. Потому что мы, для меня это колхоз. Вы понимаете? Мы все в Царство Божие не идем толпой. Я следую за Иисусом, я ответственен за каждый выбор в моей жизни, и я буду нести эту ответственность перед Богом. Вы понимаете? Друзья, кто способен нести? Ты способен нести. Вы понимаете? Пожалуйста, не опускайте. У нас, каждого рожденного свыше, есть весь потенциал, чтобы нести атмосферу Божьего Царства. Пожалуйста, не смотрите на себя, как на бесславных людей. Вы знаете, есть бесславное христианство, а есть славное христианство.
И бесславное христианство – это когда мы смотрим на себя, мы смотрим на свое «я», мы смотрим на свою греховность, на свои недостатки, мы смотрим, что мы то не можем, этого не можем и так далее, и так далее. И в итоге вы ничего не сможете в этом мире вообще достичь. Это бесславное христианство. Я сказал бы, это плотское христианство. Потому что славное христианство – это когда мы взираем на Иисуса Христа. Где мы говорим, мы все можем в Иисусе Христе. Мы все можем в Иисусе Христе, да? Какое местописание, Александра? Филиппийцам 4:13. Все могу в укрепляющем меня Иисусе Христе. Откуда ты знаешь это? В моей комнате висело. Мы часто вспоминаем просто. Когда она училась в школе, будучи ребенком, 2, 3 класс, и она, я ничего не могу, я все не могу. И у нас лампа висела просто, и мы наклеили, все могу в укрепляющем меня Иисусе Христе, Филиппийцам 4:13. И когда она говорила, я не могу, мы говорили, смотри, ты все можешь. На самом деле ты все можешь. Ты все можешь. Друзья, в Библии нет слова «не могу». Удивительно, в Библии нет слова «не могу». В Библии есть слово «все могу» в укрепляющем меня Иисусе Христе. Поэтому, друзья, мы можем нести это царство. Мы призваны нести это царство. У нас все есть, у нас весь потенциал заложен уже внутри нас. Ты способен нести Царство Божье. Аллилуйя! Хочется просто, чтобы вы просто дошло до вас. Я могу, я все могу. Мне нравится, как один служитель говорит, я все могу, только покажите как. Я все могу, покажите как. Вы понимаете, это правильный вопрос, вернее, правильный диалог или разговор. Я все могу, покажите как. Но самое главное, я все могу. И определение Царства Божия, классическое. Римлянам 14 глава. Классическое определение Царства Божия. Ибо Царство Божье не пища и питье. Но Царство Божье – это праведность, это мир и это радость, произведенная в Духе Святом. Мне нравится, как в оригинале написано «произведенная в Духе Святом». Все, что произведено в Духе Святом, несет атмосферу Царства. Все, что не произведено в Духе Святом, произведено во плоти. Как бы правильно и красиво оно ни выглядело. Все, что произведено в Духе Святом, несет атмосферу и присутствие Царства. Все, что не произведено в Духе Святом или через Дух Святой, это дела плоти, они воняют. Как бы религиозно и красиво они ни звучали, правильно. Они не несут в себе жизни. И все это производит Дух Святой. То есть Дух Святой – единственная личность ипостаси Троицы, которая приносит атмосферу Царства. А теперь смотрите. Когда мы родились свыше, от кого вы родились свыше? От Духа Святого. И Писание говорит, что ваши тела стали чем? Храмом Духа Святого. То есть Дух Святой внутри вас. Это соответствует словам Иисуса, что Царство Божье внутри вас. Вы понимаете? Царство Божье внутри нас. Вот почему я говорю, что я на самом деле имею весь потенциал Царства Божьего внутри меня. Потому что Дух Святой живет внутри меня. Дух Святой живет внутри меня. И Иисус не зря очень много, если вы помните, больше всего притч Иисус говорил о чем? О Царстве Божьем. Он просто хотел впихнуть это в своих учеников, чтобы до них дошло, что они могут нести и проявлять это Царство. Вы понимаете? И я чувствую, что нам нужно то же самое.
Нам нужно то же самое. Нам должно просто открыться глаза. И чтобы мы должны просто понять, уразуметь, что на самом деле единственным ограничителем в нашей жизни для явления славы и присутствия Бога и сверхъестественного являемся мы сами. Мы ограничитель. Вы понимаете? И Бог желает сорвать эти ограничения. И все наши ограничения, они здесь, друзья, в нашем разуме. Потому что мы до сих пор смотрим на себя. Помните эту притчу о горчичном зерне? Он говорит, самое из мелких семян, оно брошено. И потом вырастает. И становится большим деревом, где птицы могут видеть гнезда, и звери укрываться в тени. Это говорит о царстве. Что призвание царства наполнить нашу жизнь и сделать видимым Иисуса Христа этому миру. Принести благословение этому миру. Точно так же, как закваска, которую Иисус говорил, что Царство Божье подобно закваске, которую женщина бросает в тесто, пока не вскиснет все. Эта закваска уже брошена внутри нас. Мы носители Божьего Царства. Мы носители Божьего Царства. Нам нужно просто создать правильную атмосферу, чтобы быстрее это царство вскисло внутри нас. Знаете, когда вскисает хорошее тесто, оно выползает из кастрюли, из миски, оно выползает. Видели такую картину? Это то, что на самом деле хочет видеть Иисус. Маленькая закваска брошена внутрь вас. Но это должно принести такое вот увеличение, что оно должно вываливаться, и люди думали говорить, и люди просто должны видеть и говорить, вау, ничего себе. А вы говорите, все себе, потому что у нас правильное исповедание. Аллилуйя. Друзья, Иисус учил учеников молиться, да придет Царствие Твое, да будет воля Твоя и на земле, как на небе. Господь желает проявления Царства Божьего здесь, на земле. Сейчас, в твоей и моей жизни. Все, что нам нужно, друзья, это поверить в это. Сейчас я еще раз коснусь просто веры. Царство Божье находится в невидимом мире. А царство мира в видимом, физическом, естественном. Аминь. Вот почему нам нужна вера Божья. Вера, она видит невидимое и слышит неслышимое. Неверие держится за видимый мир. Оно ищет объяснение вещей в стороне от Бога. Знаете, что такое неверие? Неверие – это вера в худшее. Неверие – это вера на самом деле, но вера в худшее. Когда ты в видимом мире, тебе ставят диагноз. В видимом – это что? Плохо. Что ты делаешь? Веришь в это. И на самом деле, когда ты веришь в худшее, ты наполняешься неверием. Упс. Вы здесь со мной? Вы понимаете, что мы иногда настолько заквашены неверием, потому что мы бросили якорь в видимом мире. А вера бросает якорь в невидимом мире. Вы понимаете? Это очень важно понимать. Потому что, когда вы слышите диагноз, когда вы видите проблему, это естественный мир. Мне нравится, как апостол Павел просто развенчивает видимый естественный мир. Когда до нас дойдет, что все, что мы видим, это не настоящее.
Упс. Это временное. А все, что временное, не настоящее. Вы понимаете или нет? Второе послание Коринфянам, 4 глава, по-моему, 17 или 18 стих. Там написано, что там написано? Видимое временно, а невидимое вечно. Вы понимаете, когда мы бросаем якорь в видимом, мы наполняемся сомнением, мы верим в худшее. Что такое неверие? Это вера в худшее. Вы здесь со мной? Во что вы верите, друзья? В худшее или в лучшее? Но лучшее невидимое. Вы не видите этого, но симптомы вы чувствуете. Причем здесь симптомы, друзья? Чем больше вы будете рассуждать над симптомами, тем больше вы будете наполняться верой в худшее, наполняться неверием. И Бог хочет изменить наши мысли и сказать, друзья, невидимое имеет силу изменить видимое. Невидимое Царство Божье, оно господствует над видимым царством мира. Что-то должно произойти. Извините за мой такой, знаете, напор, но я хочу, чтобы это как-то сдвинуть это все в наших мозгах, чтобы мы начали думать по-другому, как думал Христос. Вот почему Иисус, Он говорит, имейте веру Божью. Если вы даже скажете этой горе, поднимись и вергнись, горы начнут двигаться. Если вы не засомневаетесь. Это что, просто красивая метафора? Просто так красиво Иисус сказал, чтобы все подумали, о, великий раввин. Нет, я думаю, что если Иисус говорил что-то, Он имел это в виду. Если Он говорил, что для того, кто верит Богу, нет ничего невозможного. Что если он будет верить и молиться, то все, о чем бы он молился с верой, он получит. Что-то. Друзья, проблема христиан, что мы несерьезны к словам Иисуса. Мы несерьезно относимся к словам Иисуса. Мы серьезно зато относимся к словам врачей. Мы очень серьезны к словам врачей, но мы не серьезны к словам Иисуса. Вы чувствуете вообще, куда мы попали с вами? Куда мы попадаем вообще? Мы живем в этом видимом мире, где мы ощущаем, у нас 5 есть органов чувств, мы чувствуем, где болит, мы чувствуем, где колет, мы чувствуем, где то, мы чувствуем симптомы, мы не отрицаем симптомы, но это не настоящее. Мое исцеление в невидимом мире. Вы знаете, когда Иисус, послушайте меня, когда Иисус провозгласил, Царство Божье приблизилось. Знаете, что буквально вот на иврите, на греческом это обозначает? Что царство на расстоянии вытянутой руки от вас. Протяните свою руку. Вот Царство Божье, праведность, мир, радость, исцеление, божественное здоровье, божественный успех, вы можете прикоснуться. Спасибо большое. Буквально вы можете взять это. Оно недалеко от вас. Царство Божье, оно досягаемо. Иисус пришел и провозгласил, Царство Божье к вам приблизилось. Оно стало близко, досягаемо на расстоянии вытянутой вашей руки. Все, что вам нужно, взять это через веру. Все, что вам нужно в этом царстве, взять это через веру. Вот почему нам нужна вера. Вот почему нам нужна вера. Евреям 11:1, помните? Вера же есть осуществление ожидаемого и уверенность. Уверенность в чем? Уверенность в чем? Уверенность в невидимом.
то, чего ты не видишь, но ты знаешь. Вот так должно быть, а не то, что я вижу в видимом. Я верю не в то, что я вижу, я верю в то, чего я не вижу. Аминь. Мы знаем, что невидимый мир стоит выше естественного, физического и управляет им. Знаем или забыли уже? Забываем. Смотрите, 3 стих Евреям 11:3. «Верою познаем, что века или миры устроены Словом Божьим, так что из невидимого произошло видимое». Вы понимаете, что невидимый мир управляет видимым? И мы делаем огромнейшую ошибку, когда мы начинаем жить видимым. Мы просто лишаем сами себя силы и потенциала того царства, которое внутри нас. Аллилуйя. Друзья, что-то должно произойти с нашим мышлением. Что-то должно измениться в нашем мышлении. И я уже говорил, что наш разум может быть как большой проблемой, так и большим благословением. Вот почему мы должны продолжать жизнь как христиан в покаянии. Я сейчас объясню вам, что такое покаяние. Я объясню вам, что такое покаяние. Есть 2 понятия покаяния. Я хочу, чтобы мы разобрались с этим. Первое понятие, мы все знаем, это как примирение с Богом через веру в смерть Христа на кресте за наши грехи. Да? Покаяние – это как мир с Богом. Мы осознаем, что мы грешники, и мы нуждаемся в прощении. И мы знаем, что во время этого покаяния происходит что-то внутри нас. Потому что Библия говорит, что мы все были мертвы во грехах. Но через смерть и воскресение Иисуса мы можем иметь жизнь с Богом. И эту жизнь приносит Дух Святой. Смотрите, друзья, я хочу, чтобы мы открыли Евангелие Иоанна, 3 главу. Мы читали эти места Писания много раз, но я хочу, чтобы вы увидели, насколько это связано с Царством. Что Царство Божье, оно реально. И оно доступно для тех, кто рожден от Бога. Я хочу, чтобы мы прочитали снова эту историю со 2 по 7 стих. Никодим, один из религиозных иудейских начальников. Он пришел к Иисусу ночью и сказал ему: «Рави, мы знаем, что ты учитель, пришедший от Бога, ибо таких чудес, какие ты творишь, никто не может творить, если не будет с ним Бог». Это для меня тоже очень большой вызов, друзья. Если мы говорим, что Бог с нами, тогда чудеса Иисуса Христа должны следовать за нами. Если мы утверждаем, что мы от Бога, тогда мы должны иметь свидетельство, что таких чудес, которые мы делаем, мы не могли бы делать, если бы Бог не был с нами. Если мы не делаем этих дел, просто подвесим этот вопрос. Хорошо? Но вот свидетельство религиозного человека. Иисус сказал ему в ответ: «Истинно, истинно говорю тебе, если кто не родится свыше, послушайте, не может увидеть Царство Божьего». То есть ощутить реально, пережить реально он не может. То есть у нас есть великая привилегия у рожденных свыше наслаждаться видением, проявлением Царства Божьего в нашей жизни. Если я рожден свыше,
значит, я должен жить в проявленном Царстве Божьем уже сейчас. Это слова Иисуса Христа. Царство Божье, оно закрыто для тех, кто не рожден. Но дети Царства призваны разделить наследство этого Царства уже сейчас. Что для этого нужно? Родиться свыше. Здесь есть рожденные свыше? Проявленное Царство Божье и все наследство этого Царства Божье, оно ваше. Вы призваны видеть это каждый день. Вы понимаете? Ни болезни, ни немощи, ни нищету, ни то, другое. Вы призваны видеть и переживать Царство Божье каждый день. В Царстве Божьем нет болезней. В Царстве Божьем нет недостатка. Я понимаю, что мы должны позволить этому Царству расти, чтобы это уходило. По мере того, как Царство Божье растет, вы читали все притчи Иисуса Христа, что Царство Божье имеет тенденцию расти в нас. Мы получили Царство Божье внутри нас. Мы должны создать атмосферу, чтобы это Царство росло, наполняло и вытесняло всякую тьму из нас. Все болезни, немощи вытесняло. Аминь. Оно должно наполнить нас. Но потенциал этого Царства внутри нас. Не пренебрегайте этим. Никодим говорит ему: как может человек родиться, будучи стар? Неужели может он в другой раз войти в утробу матери своей и родиться? Иисус отвечал ему, смотрите, Иисус снова и снова говорит о Царстве. Истинно, истинно говорю тебе, если кто не родится от воды и духа, не может войти в Царство, не может пережить все наследство этого Царства. Рожденный от плоти есть плоть, а рожденный от духа есть дух. Не удивляйся тому, что я сказал тебе, должно вам родиться свыше. И 12 стих, смотрите, потому что многие, они говорят, ну Царство Божие это там, когда-то будет. Это что-то, когда мы умрем. Но Иисус четко говорит, 12 стих, Он говорит о земных вещах. Если сказал я вам о земном, это вообще-то, категория земного Царства Божьего, говорит. Ребята, послушайте, вы можете переживать Царство Божие уже здесь, на земле. Я говорю вам вообще-то о земных категориях, что Царство Божье может прийти в жизнь рожденного свыше и проявлять себя здесь, на земле. Если я сказал вам о земном, и вы не верите, как поверите, если буду говорить вам о небесном? То есть есть еще вообще наивысшие категории, к которым мы даже не можем подняться, потому что мы не усвоили самое первое, низкое. Жить в Царстве здесь, на земле. Вы понимаете меня? Мы можем уже сейчас переживать Царство Божье в нашей жизни. Я знаю, что полнота жизни в Царстве будет тогда, когда, знаете, в Откровении 11 глава, 5 стих, там есть исполнение полноты обещания. Там написано, что царство мира сделалось царством Господа нашего и Христа Его, и будет царствовать во веки веков. Мы переживем полноту царства, но уже сейчас мы можем переживать это царство. Вы понимаете? Кульминация полноты будет, когда царство мира этого сделается царством Христа, и Он будет царствовать во веки веков. Это первое, друзья. Первое понятие о покаянии. Что покаяние – это мир с Богом и доступ в Царство Божье уже сейчас, здесь, на земле. Вы понимаете? Это мир с Богом. Второе понимание покаяния. Друзья, теологи, богословы, бакалавры, магистры теологии, скажите мне, что такое слово «покаяться»? Напомните мне. Передумать. Поворот, разворот.
круговое движение, знак стоп. Что дальше? Мы уже говорили об этом. Друзья, есть две трактовки, также теологических покаяния. Это разворот на 180 градусов. Вы понимаете? И буквально люди говорят так. Это значит, что ты шел, грешил, блудил, сквернословил, потом услышал благую весть, покаялся, развернулся и больше этого не делаешь. То есть акцент делается на то, что ты перестаешь делать греховные поступки и дела. И это часть правды. Но на самом деле, когда вы читаете понимание слова «покаяться», это, Николай Захарович, вы молодец, передумать. Это связано с мышлением, с изменением мышления. Друзья, вообще слово «покаяться», оно относится к нашему изменению мышления. И следствие, как следствие изменения мышления, мы перестаем делать греховные поступки. Вы слышите меня? Это очень важно понимать. Извините, я немножко учу вас теологическим вещам, но это очень важно понимать, что суть покаяния связана с нашим мышлением, когда мы перестаем мыслить, как мыслит этот мир. Мы перестаем думать старыми категориями греховными этого мира. И как следствие, когда ты перестаешь думать, ты перестаешь грешить. Есть огромная опасность, друзья. Знаете, что такое религия? Религия не меняет наших мыслей. Религия меняет образ нашей, видимый образ нашей жизни. Есть множество людей религиозные, но мертвые духовно. Ты можешь приходить в церковь и быть святым. Ты можешь ставить свечи, поклоняться иконам, прославлять Бога, поднимать, хлопать руками, то есть говорить проповеди, говорить правильные вещи. Но если ты не мыслишь, как говорит Слово Божье, то ты мертвый. Поэтому я не знаю, когда люди обретают мир с Богом. Это таинство. Но на самом деле суть покаяния очень важно понимать. Это изменение мышления. Это изменение мышления. Понимаете? Это изменение мышления. Покаяние приносит правильные мысли. Покаяние означает принять разум Христа. И покаяние не закончено в нашей жизни до тех пор, пока оно не приводит нас в Царство. Вот почему нам нужна жизнь покаяния. Сегодня есть ультрамодное служение, вернее, учение о суперблагодати. И я слышал учителей этого учения. Они говорят, каяться сегодня уже не надо. Ты уже один раз покаялся и все. Тебе больше не надо. Ты примирен с Богом. Иисус все сделал. Это неправда. Это половина правды. Все, что является половиной правды, не есть полнота правды. Потому что, я вам сказал, это правда, что мы примирились с Богом, мы покаялись и все. А жизнь покаяния – это продолжение изменения нашего мышления в разум Христа. Вы понимаете? Потому что слово «покаяться» – это буквально передумать, изменить мышление. Вы понимаете? Вот почему жизнь христианина – это жизнь покаяния. И покаяние не закончено в нашей жизни до тех пор, пока оно не приведет нас в Царство Его. Пока мы не будем переживать Его Царство. Больше, больше и больше. И цель покаяния – изменять наше мышление до тех пор, пока присутствие Его Царства не заполнит наше сознание. Вот почему нам нужно изменять наш разум. Вот почему нам нужно изменять наш разум. Бог
желает больше вывести нас. Нет. Бог, вот я записал себе, Бог желает больше, чем вывести нас из греха. Он желает привести нас в Его Царство. Вы понимаете? Он желает больше нас привести в Его Царство, чем вывести нас из греха. Потому что мышление наполняется. Мы начинаем мыслить, как Христос. Мы начинаем думать, как Христос. А когда мы начинаем думать и мыслить, как Христос, мы начинаем жить, как Христос. Вот почему, помните, я в прошлый раз, в воскресенье, я приводил эту историю об этого пастора, где он был просто, кричал к Богу, говорит: Господь, почему в моей церкви столько больных? Что мне нужно изменить? И Бог ему ответил: перестань говорить негативно. И говорит: у меня ушло год, чтобы перестать говорить негативно. И на 50 где-то процентов исцеление возросло в церкви. Но все равно полноты не было. Я сказал: Господи, я не удовлетворен, потому что Твое Слово говорит, что Ты вывел народ из Египта, и не было в коленах его больных вообще. Что мне нужно сделать? И Господь сказал ему: перестань думать негативно. На первый у него ушло год, и на второй год. И после того, как он перестал говорить негативно и думать негативно, люди перестали преждевременно умирать в его церкви, и уровень исцелений вырос буквально в разы. И за 60 лет его пасторства после этого никто не умер преждевременной смерти. Две вещи. Перестать говорить негативно, перестать думать негативно. Я не знаю, что вы взяли с прошлой проповеди, но это хорошая история. И я бы посоветовал вам задуматься над этим и взять на вооружение, начать молиться об этом, потому что на самом деле это и есть жизнь покаяния. Изменять наш разум в разум Христа. Аминь. В разум Христа. Это то, что я хотел как введение просто сказать вам, не говоря о плотском христианстве дальше, потому что на самом деле, друзья, я хочу видеть проявление Царства лично в своей жизни. Я хочу видеть, как Царство могущественно приходит на наше служение. Я хочу слышать свидетельство, как Царство распространяется в этом городе, как прославляется имя Иисуса Христа в жизни каждого из вас и через каждого из вас. Поэтому, друзья, мы будем говорить дальше, мы будем говорить дальше, мы будем говорить дальше. Аминь. Потому что мы должны войти в то наследие, которое уже дано нам через крест Иисуса. Не нужно ничего выдумывать, все очень просто. Мы так много знаем, мы так много рассказываем. Приходит время показать Иисуса. Чтобы показать Иисуса, нам нужно наполниться им. Чтобы наполниться им, нам нужно изменить наш разум. Давайте будем делать это. Все на самом деле очень просто. Иисус сказал, давайте будем делать так, как Иисус сказал. Давайте будем делать так, как Иисус. Давайте перестанем смотреть на себя. Потому что мы легко можем найти недостатки в себе. Аминь. Мы легко их находим в других. В других мы быстрее находим недостатки. Давайте перестанем смотреть на недостатки других. Давайте посмотрим на свои недостатки. Потом опустим их. Мы знаем свои недостатки. Мы не концентрируемся на своих недостатках. Мы посмотрим на Иисуса Христа. Потому что в Нем мы можем все. Вы понимаете? Его силой. Тот потенциал Царства внутри нас. Давайте будем взращивать это Царство. Чтобы это Царство, оно обладало всем внутри нас. Чтобы праведность, мир и радость – это наше наследие, которое Дух Святой приносит. И мы каждое утро, каждый день могли переживать это. Плюс еще это Царство имеет силу.
это царство имеет силу. Потому что Дух Святой, Он не просто дает хорошее переживание, Он несет в себе силу, творческую силу Бога. Творческую силу освобождать, исцелять, очищать, воскрешать. Вот почему Иисус, когда говорил: идите и провозглашайте, Царство Божье приблизилось, и демонстрируйте это Царство. Больных исцеляйте, прокаженных очищайте, бесов не ведите их в офис. Вы слышите? Пастор, там бесноватое, когда можно привести в офис? Не надо в офисе бесов. У тебя есть сила Христа, сила воскресения. Разберись с ними, где ты там встретил их, у кого ты там, изгони, поставь их к стенке, расстреляй. Я имею в виду бесов. Разберись с ними, сила царя внутри тебя. Вы понимаете? Потому что у нас такое, что кто-то может это сделать. У него больше веры, он лучше говорит, у него красивая молитва, наверное, у него силы больше. Друзья, Царство Божье внутри вас. Уже больше оптимизма я слышу просто, аминь, больше. Потому что некоторые, все равно как бы большинство сидит и смотрит, ну да, красиво говоришь, да, я соглашаюсь. Вот поэтому мы будем продолжать говорить, пока мы не начнем это видеть в своей жизни, пока мы не начнем поступать. Аминь. Изгоняйте бесов, исцеляйте больных, очищайте прокаженных, воскрешайте мертвых. Аминь. Там, где вы есть, начните это делать. Все возможно тому, кто верит в Бога. И ты этот человек.